начинаем концерт «Песни без границ». В основу концертной программы положена подборка из классических англоязычных рождественских песен. Мы остановили свой выбор на самых значимых произведениях, оставивших след в мировой культуре. We will praise. And it became popular on the radio. And so it has gone all over America, and this song started in a very small place, and it has become so popular. The next song is about the birth of Jesus Christ. Следующая песня про рождение Иисуса Христа. Why are we doing it now? Почему мы делаем это сейчас? Because during the Soviet times, all of these songs were taken away. Потому что в советское время все эти песни были как опущены. And with all of us, music teachers are bringing it back to your country. И все мы музыкальные учителя музыки мы принесли это обратно в Россию. So, I hope you enjoy a Jamaican Christmas carol. И надеюсь, вы насладитесь этой рождественской песней. Jesus.
The Snow Carol is a German carol. А эта рождественская песня будет из Германии. And it also talks about how the angels are looking at the birth of Christ. И эта песня говорит о том, как ангелы смотрят на нас сверху. And what they're doing, the choir are the angels. И хор ангелов. And they're singing to the baby Jesus. Они поют маленьким малышам Иисусом. And the orchestra is helping them. И оркестр помогает им это делать. Still. Thank you.
different song. Сейчас это будет совершенно другая песня. It's about terrible weather. Это об ужасной погоде. But this is very good news. Но это очень хорошая весть. Because there is a young couple. Потому что есть одна пара. And they are trapped in a house together. И они выезжают из дома вместе. And so the snow is coming. И тут падает снег. The snow, the cold weather is coming. Холодная погода приходит. And they are not upset that they are stuck in the house together. И их совершенно не волнует то, что они выехали из дома. So they look at each other. Они посмотрели друг на друга. They say, the weather's bad. Они сказали, погода плохая. Yay! So they said, let's start a fire in the fireplace. Давайте зажжем огонь. And let's pop some popcorn. Давайте сделаем немного попкорн. And let's a little bit. Okay. Понимаете это, да? And they hugged a little bit. Они пообнимались немного. So this song is about two lovers who are having a wonderful time. Эта песня о двух влюбленных, которые имеют замечательное время. Thank you.
Jingle, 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 j
time at Christmas. Эта песня очень возлюблена всеми американцами. Ее можете услышать в Америке каждое Рождество. It's about the troika. Это о тройке. And you hear the bells of the horses going. Вы слышите колокольчики оленей, которые бегут. And you heard the horses going along. И вы слышите оленей, которые идут они. And then you heard the pop of the whip, да? It's a whip. Okay. Oh, he's 90. Okay. So it's very good. Okay. For the beauty. Let me talk about this. I want you to feel like you're at home here because we're sharing some really cool music. Я хочу, чтобы вы чувствовали себя как дома, потому что мы делимся с вами очень здоровой музыкой. Much more than a concert, but maybe contact between us and the choir. Это не то, что концерт, это просто контакт между нами. And this next song is one of the greatest songs ever written. И следующая песня — это одна из самых великих песен, которая когда-либо была написана. It is from the Glory by John Rutter. Это из Славы. And John Rutter is one of the greatest composers of all time. John Rutter is one of the greatest composers. И Джон Риттер — это самый знаменитый композитор за все время истории. By the way, this nice girl here, это хорошая девочка. Вот Николас Хэнн, мама моя помощь. Thank you.
This song was written in the 1980s. Эта песня была написана в 1980-х годах. By a really unknown author. Очень неизвестным писателем. And what he is saying is everything is okay. И все, что о чем он хотел сказать, это то, что все хорошо. Once again, it is a Christmas song that we're giving back to you. И еще это рождественская песня. And what he is saying is the reason everything is okay. И то, что он хотел нам сказать, причина, почему все хорошо, is because the Savior of the world has come. Потому что спасатели мира пришли. And he's come for you. И они пришли для вас. And this song is a very personal song for you personally. И эта песня, она очень личная для каждого из вас. Thank you.
наш секрет. So this guy, he doesn't have anything to live for. У этого мужчины у него нет ничего, для чего можно было жить. Except. Исключая. He's a very poor black man. Он очень бедный человек. He's a slave. Он раб. And he knows only one thing. Он знает только одну вещь. That God loves him. Что Бог любит его. He loves God. Он любит, человек любит Бога. And he's so happy. И он так счастлив. He gets to go to heaven. Он пойдет наверх, в небо. Right. Oh!
начиналось это совсем таким большим-большим сводным хором, но морозы внесли свои коллективы. И я говорю, что дошли сюда только самые стойкие, самые верные и зрители, и артисты. Вот сейчас закончилось выступление сводного хора «Таланты Югры». А через 1-2 минуты еще 3 произведения наши студенты эстрадного отделения, они будут интересны по-своему, и духового отделения. Просьба на 2 минуты еще, на 5 минут еще задержаться. Take to the sky, but until
To you came, hello.
И огромное спасибо нашему дирижеру Дэнни Гриффину.